just waiting for the right move. Waiting, just waiting for the right move. Если у вас внешний микрофон, который у вас стоит там, на столе или на чем еще, вы заходите в него, и тут вот опять вкладки «Общий», «Прослушать» и «Уровни дополнительные». Заходим в уровни. Внешний микрофон мы ставим на 100%, а усиление микрофона мы ставим на 0. На самый-самый минимум. Жмем «Ок», ну, конечно, если у вас ноутбук и встроенный микрофон не заходит сюда. Уровни то же самое делаете. Все, закрываем. И я все сказал. С вами была я.